я на ВДНХ, друг пригласил встретиться. Give me your hand, блядь. А ты кто, организатор? Конечно. А я кто? Просто визитор? Да. Так ты высший по касте. Ты кто по масти? Организатор. Легковушку, еще что-то. Ну, короче, еще есть прикол. Давай на камеру скажи правду, что это за машина? Русская. Какая? Русская. Русская? Да. Как это так? В Украине русская машина. Ну, сборка в Санкт-Петербурге идет на акценты. И Питерская сборка в Украине. Питерская. Да. Тот чувак только что так дрифтил, лопнули шины у Беки старой. Настолько сильно дрифтил. Теперь и мы будем пробовать. Ха-ха. His brain is squirming like a toad. Take a long holiday. Let your children play. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road. Yeah. Going off of this, going off of that. With the Lizard King. Преодолевать свой риск и пробовать тоже кататься вместе с профессиональным водителем. Честно говоря, немного стремновато. Попаду на подборки этих, знаешь, которые кричат, там ведут себя неадекватно. Автомобилей. Мы рады приветствовать вас на Питерском такси. Пришел мой черед, отстегиваю человека, после него я. Как резину разрывается. Это такие последствия, да, уже? В итоге, охренеть. Сейчас будем смотреть украинскую машину, подчеркиваю, украинскую машину, называется Химера. Все с ней фоткаются, а мы снимем на видео. Тоже электрик. Электро? Полностью электро. Я посмотри, какая она красивая. 4 электродвигателя с собственными контроллерами управления. Да, круто, конечно, круто. Здесь по типу ярмарок делают вкусную еду. Почем шашлычок? Почем шашлык? Угу, окей. Что ты берешь, лимонад? Можешь, наверное, тюк. Нормально? А лёда для вас нету? Ну, можете так кинуть. А как я понимаю, холодильник холодным ни у кого нет. На один лимонад. А лед можно все-таки? Да, такое, если честно. Какое такое? Говори. Ну, он стоит гривен 7, а не 20. Так идем наедем. Иди сюда, подходи.
Лимонад, честно говоря, ну действительно такое себе. Какая-то мачмула. Назар, как дела? Вообще не насыщенный. Я взял такую панаму. Такое ощущение, что вот этот бадьоник, да, На пол базаре, лимона и пол хорош. апельсина. Тогда. Какая тебе нравится? Слева. Какая? Вот Слева. слева нравится? Сейчас будем интересоваться мнением народа про безвиз, какую первую страну они все-таки хотят отправиться. В какую страну отправитесь? Первую. Швейцарию. Швейцария. Я бы в Болгарию. Зарплата позволяет в Швейцарию отправиться? Нет. Так как же тогда отправитесь? Желание, мечта. Хорошо, спасибо большое. Турция. Турция? Туда и не нужно было виза. Мы еще не думали. Еще не думали? Хорошо. Украина. Украина. Конечно, здесь, да. Спасибо. Мы так посетим Германию. Вам виза не мешает. У нас Шенген. Отлично, Еще спасибо. 2 года. Амстердам. Ну, Голландия, конечно. Голландия. Наверное, Италия. Италия. Нет, спасибо. Мы еще никакую, мы еще не решили. Украину. Хорошо, спасибо. Решили покушать, заказал вот такой хот-дог. Ну такое, сосиска могла быть и получше. Просмотр такой интересной штуки, как зоопарк под микроскопом. Тут ми приготували вже препарати по правій стороні, от вони є підписані. По лівій стороні опис того, що ви дивитесь. Так. Ви собі по порядочку підставляєте Угу. препарати, розглядаєте Можна? його, да. Мгм. Подивились, відклали назад. Экземпляр номер 1. Так. Синенькая, посмотрим, что это такое. Только на первом, да, что-то такое живое? Можна живе спробувати самому зловити. Самому словить? Так. Ось тут в чашці Ого. Петрі, тут плавають різні різновиди планктону. Тут є дафні, є черепашкові рачки, водяні. От вони тут різні. Ви можете спробувати піпеточку і самому. О, давайте зловити, попробуем. В крапельку підкласти. Ой, можна? Да, потім підкласти. Что-то шевелится у нас. Ой-ой-ой. Не знаю, видно ли, но что-то там такое шевелилось интересное. Ось ці препарати не перевертати, тобто так горизонтально берете і підставляєте, для того, щоб краплинка не розтеклася. Хорошо. От, підставляєте собі на світло і розглядаєте. О, прикольно. Микроб ужасно вредное животное. Коварное, а главное щекотное. Такое вот животное в живот. Залезет и спокойно там живет. Парилка? Да? Я тебе говорю, там специальные, наверное, условия для этого всего дела, потому что я просто там А что там? рисковать и будем лопать шарики дротиками. Это же сверхплотные шарики. Они дротики отскакивают от них. Ты выкупил секрет лохотрона? Сверхплотные Да я и шарики? фокус выкупил сразу. Я все выкупаю. Это я такой наивный? Да. Я понял. Держи, Артур, давай, ты будешь моим секундантом. Давай по одному. Зеленый. Да сейчас по-любому попаду в этот. Вообще в никуда. Опа. Есть. Вот так вот, не разрешают мне. Дальше. А ну давай. А? Давай, Давай. Сейчас начнется. Сначала всегда все хорошо идет. Опа. Все, игрушки не будет. Нет, Ничего. подожди, есть Еще может, да. 10-11. Значит. Есть.
Все, без игрушки будем. Не, это 10-й больше еще. И что это означает? 10? О, есть. А подождите, одну секунду. Можно мальчика? Иди сюда. Подойди сюда, игрушку выберешь. Подойди, игрушку выберешь. Любую. Тетя тебе даст любую игрушку. Выбирай. Покажите, вот эти, да, можно игрушки? Какая тебе нравится? Вот этот, кто это? Бурундучок. Держи. Не за что. Хорошего дня, до свидания.